Сегодня мы снова находимся на ремонтной площадке нашего филиала номер 1, расположенного по адресу Хачатуряна, дом 3. Сейчас мы поговорим с теми, кто проводит ремонт. Здравствуйте, меня зовут Михаил, я инженер по схваточным системам на данном объекте. Значит, в этой детской городской поликлинике номер 110 уже с нашей стороны проведены работы по демонтажу старого оборудования инженерных систем. Также мы частично демонтировали плиты перекрытия для возможности монтажа новых систем инженерных. Конструктивные работы проводятся, сейчас будем заливать новые плиты. Также частично уже инженерные системы монтируются, в том числе мы проложили уже ливневую канализацию, которая будет здесь находиться на данном объекте. Отштукатурили стены, подготавливаем их уже для того, чтобы сходили специалисты по остальным инженерным системам, могли прокладывать кабель трассу и уже полноценно, соответственно, в здании. Покажете? Да, конечно.